Прикинь, что нашел. Вода из лунного песка в микроволновке на Луне. На нашем спутнике есть вода, но хранится не в традиционных для нас резервуарах, типа рек, озер и морей, а рассеяна в реголите, ну так лунный грунт называют, и до кучи замороженную, там как бы температура до минус 100 градусов бывает. И вот, международная группа ученых изобрела способ ее добывать. Yes, science! В условиях, симулирующих лунную атмосферу, они завернули грунт в керамическую ткань и разогрели в микроволновке на малых мощностях. За 35 минут такой готовки им удалось выудить из песочка аж 90% содержащейся в нем влаги. То есть, лунный колонист будущего, лунянин-первопроходец, когда захочет пить, просто возьмет кружечку, черпнет лунной пыли, поставит в микроволновку и